Добрый день, уважаемая аудитория. Сегодня мы проведем прямой эфир, и будет это посвящено, собственно, храпу. На самом деле, каждый из нас так или иначе сталкивается с храпом. И когда меня спрашивают, почему я в своем аккаунте, который посвящен мужскому здоровью, стала говорить о храпе, я скажу, что существуют прямые причины, почему храпят и мужчины, и женщины. И для того, чтобы говорить о мужском здоровье, нужно поговорить о том, мужчина храпит или нет, а значит, как он спит, а значит, есть ли причины того, что он храпит. И первое, о чем я скажу, это то, что существует три причины. Вот он, красавчик наш. Существует три причины, почему мужчины храпят. Первая причина – это избыточный вес. Говоря об избыточном весе, нужно посчитать индекс массы тела мужчины и прикинуть, имеет он излишек веса или нет. Индекс массы тела – это величина, которая позволяет рассчитать цифру, которая равна соотношению килограмм к метру квадратному. И эта цифра в норме, у мужчин должна быть 26-27, но максимум 28. И если эта цифра такой получается, вообще существует целая куча каунтеров, подсчетчиков индекса массы тела, поэтому на самом деле вы можете прогуглить и не рассчитывать самостоятельно индекс массы тела, а просто вписать свой рост и вес и узнать, какой же у вас индекс массы тела. Так вот, если индекс массы тела у мужчины 26, 27, 28, это нормальный поджарый мужик, и лишнего веса у него нету. И таким образом мы отметаем первую причину того, что человек храпит. Если мы скажем, что индекс массы тела 29, 29,5, 30, то мы скажем, что у мужчины есть лишний вес. И последний пункт, когда мы скажем, что вес мужчины высок, индекс массы тела будет больше 30, и тогда мы скажем, что это ожирение. Все мужчины, имеющие индекс массы тела больше 30, реально это мужчины, которые имеют лишний вес. И если они имеют лишний вес, то это одна из первых причин, почему мужчина храпит. Есть вторая причина, почему мужчина храпит. Это не норма прохождения воздуха через верхние дыхательные пути. И в этой ситуации, пока не приведет в порядок мужчина свою носоглотку, пока не покажется отоларингологу, пока не освободит носовые пути, он все равно будет храпеть. Поэтому обязательно мужчинам, если они не имеют избытка веса, а даже если имеют, консультацию отоларинголога, потому что нужно подтвердить проходимость, нормальную проходимость воздуха через дыхательные пути. Справедливости ради скажем, что почему мы говорим о храпе и о мужчинах? Потому что храп, если вы почитаете источники, он ассоциируется с нарушением прохождения воздуха через дыхательные пути и с фазами апноэ, то есть отсутствие дыхания. На пике храпа мужчина прикрывает дыхание и пробуждается, и таким образом это происходит несколько раз за ночь. Таким образом человек заходит в состояние недосыпания или хронической гипоксии. В любом случае такой вариант – это нарушение процессов прихода кислорода в периферические ткани, конкретно вот ткани жизненно важных органов у мужчины. Поэтому скажем, что храпящий мужчина рискует иметь высокую частоту фаз отсутствия дыхания, а значит во время сна получать недостаток кислорода. Масло масляное, абсурд абсурднейший. Он не получает недостаток кислорода, а как бы констатируется состояние отсутствия кислорода у этого человека в нормальном количестве. То есть человек находится в состоянии гипоксии. Дальше что мы скажем? Существуют методики, хирургические методики и околохирургические, когда результатом храпа является избыточное провисание верхнего неба
И в этом случае мужчины используют, не только мужчины, но и женщины, специальные пластиковые подниматели верхнего неба, те, которые будут способствовать тому, чтобы верхнее небо не провисало во время акта дыхания. И также могут выполняться хирургические операции, которые способствуют тому, что искусственно повреждается структура верхней части мягкого неба, формируются спайки, и мужчина лишается вот этой пролоббирующей, болтающейся занавески небной. А вот это и будет ситуация, когда поборолись с храпом. На самом деле, если говорить о конкретно моих пациентах, то когда я им рассказываю о разных методиках и предлагаю длинный путь похудения, если человек толстый, то я скажу, что если у человека немножко водится копейка в кармане, то он не трудится. Он предпочитает какую-то методику без сброса веса, которая должна облегчить его состояние и поспособствовать тому, что мужчина перестанет храпеть и будет нормально дышать. Но нужно не забывать, что храп – это только верхушка айсберга. Если мужчина храпит, и если одна из причин – это избыточный вес, то мы говорим, что мужчина заходит в ситуацию метаболического синдрома, когда повышается артериальное давление, когда появляются явления атеросклероза, то есть улучшение микроциркуляции, микрокровотока, когда у мужчины повышается уровень глюкозы в сыворотке крови, опять нарушается периферический кровоток. Короче говоря, формируется ситуация, когда много факторов приведут к тому, что страдает мелкий периферический кровоток. А это значит, что периферические органы и ткани будут косячить в своей функции. Я веду к тому, что функция яичка как эндокринного органа снижается, и это отражается в показателях спермограммы и в концентрациях уровня мужского полового гормона. Поэтому, друзья мои, если вы храпите или если храпят ваши друзья, ваши знакомые, нужно разбираться с ситуацией, потому что это неизбежно скажется на состоянии общего здоровья и не улучшить его однозначно. На этом наш прямой эфир быстренько завершили. Если будут вопросы, пишите в директе.